Вот так и запомню тебя на скамье под сутулым орехом, на краешке ночи с ореховой тенью над бровью. Уж если погибели страх, надиктованный эхом, то все, чем мы можем ответить, зовется любовью. Но так и останутся йодистый запах разлуки над берегом стылым и польское злое сиротство, как твердое «Л» и прозрачное «В» эти звуки прилежно обкатаны морем до полного сходства. Вчерашний молчальник, моим неуютом одетый, волнам и ветвям говорит со стыдом, не в защите. Он прожил себя, и от бешеной нежности этой отныне свободен, а значит, совсем в защите.